Какое впечатление? Судя по тому, что сейчас о нем говорят, что сейчас о нем пишут, вор, вор. Без понятия. Точно не помню, но довольно долгое время было агентом города. После Наркодилова был Храпунов. Перед, не знаю, перед космодромом, Не надо меня фотографировать, пожалуйста. Ну, сейчас же все же показывают по телевизору. Нехорошее мнение. Очень нехорошее. Ну, вы знаете, какое мнение? Ну, как бы все от маски глаз так, все сверху было, все красиво, все хорошо. Вот. Ну, а как оказалось, ну, конечно, в процессе пока что он еще был, когда мэром нашим, то уже видны были его неправильные, будем так говорить, неправильные действия. Храпунов? Нет, не помню. Ну, это, по-моему, наш бывший аким, да? Нет. Так толком я ничего, если честно, не знаю, но я знаю, что он у нас занимал такую нормальную должность. Знаю, что, по-моему, живет за границей. Она еще маленькая, она еще не помнит. Ну, вообще слышали только не совсем позитивные вещи. Конкретно я, наверное, говорить не буду. Ну, хотя, если вы любого спросите, вам одно и то же скажет, в принципе. Но когда он работал, мне казалось, что очень даже неплохо. Поэтому я не знаю, у нас сейчас работают, хвалят. Ах, какой хороший, ах, какой замечательный. Как только сбежал, все, он плохой. Оказывается, такие деньги воровал. А куда смотрели раньше? Куда смотрели? так вот напрямую не сталкивался никогда. Было это, в общем, на совещании. Так? Такое, знаете, нейтральное впечатление. Нет, не могу сказать. Что, тем более, что борец за справедливость и демократию, не могу сказать. Ну, по-моему, никто, он сам по себе. Чисто все, мне, остального ничего не интересует. Так как он разрешал уже, ну вот и я по себе вот, ну как бы то, что меня касается, говорю, то, что он разрешал вот внутри дворов устраивать какие-то платные парковки, что-то вот. Ну, в общем, если вот так вот подетально разбираться, конечно, много он поимел с народа.